Я нахожусь на крещатике жду свой автобус жду автобус номер 24 пока я буду стоять ждать покажу вам машины давно вам не показывал машины киевские вот сейчас на цветофоре как раз все стоят это дом профсоюзов, его еще не сделали. Часы тоже не работают. Это Будда Бар. По-моему, он Ани Лорак. Ани Лорак и Муратов. Направо у нас Верховная Рада, кабинет министров, улица Грушевского. Много рекламы, Samsung Galaxy, он даже в аэропорту просто все заклеено. свой автобус это самый удобный маршрут для меня ездить на 24 автобусе можно ехать на метро но в метро много людей и нужно подниматься еще идти пешком а на автобусе вы приезжаете прямо под лавру парку там у нас находится автобус видите да Красный туристический автобус. Вы можете ездить по Киеву, самым интересным местам. Направо у нас Михайловская площадь, налево потом за ней э, Софиевская площадь. Все близко, можно ходить пешком. Владимирская горка. На, на левую сторону подниматься от Европейской от Европейской площади, и вот едет мой автобус. Только он едет обра... на обратном пути. Сейчас должен ехать сюда. Реклама, такая ну, реклама. кохання без зобов'язань будь собою співпрацюй працюй з іншими допомагай тим хто потребує Самопоміч. Кстати, русские сильно люблять uh, лавру Киево-Печерскую лавру у мене є знайомий который Приезжал из Москвы, и я ходил... два раза ходил с ним в эту лавру. Вот. Вот такие автобусы с Wi-Fi ездят по центру города 24-й. Также ездит 62-й в, бота в Ботанический сад с Подола через Европейскую площадь и в Ботанический сад. Ягуар. Коршкаен. X5. Ну что, где мой автобус? Вот расписание. У нас сверху написано 24 автобус. Початок руху 7.30 16.20 минут. Интервал движения. Ладно, подождем. Я не тороплюсь. У меня есть время. Я подожду. Кстати, людей очень мало на этом маршруте. Потому что в Верховную Раду ездят единицы на этом автобусе. Или, или же одни пенсионеры. Те, которые живут в этом районе. А еще... Знаете новости по поводу того, что премьер-министр Украины Яценюк сказал, что российские самолеты не будут летать в Украину. Можете написать, что вы думаете по этому поводу. Какой большой скандал? Сегодня, завтра уже будет известно, правда это или нет. В принципе я не верю, что закроют С-7, Аэрофлот, Трансайро а, и какие там другие еще авиалинии украинские, э, российские, что они не будут летать в Украину. Это огромные убытки. Ну посмотрим, посмотрим, как это будет. Все журналы об этом пишут. Россия говорит, что наши самолеты тоже не будут летать в Россию. У меня есть родственники в России, они постоянно летают аэрофлотом или Трансаэро. Посмотрим, как это будет. Пока я еду в Лавру, можете подписаться на меня, подписаться в Инстаграме, можете подписаться в Фейсбуке, ВКонтакте. Вот. До скорых встреч. Пока-пока!